привет! Сегодня играем в танки. Туда. Бой начинается. Броня не пробита. Пробил. Пробил. Союзники. Пробил. Пробитие. Пробитие. Итак, продолжаем дальше. Угу. Контейнер. СТшки. Это вот это.
Пробитие. Пробил. Есть пробитие. Броня не пробита. Броня не пробита. Гусеница сбита. Движение невозможно. Броня не пробита. Есть пробитие. Пробитие. О, нет. Блядь. Так. Горят отмена. Почему горят отмена? Сука, блядь. Съебали нахуй. Да ёпта. Нужно не забывать, что перед сумкой. Ё, блядь. Нужно Бой начинается. сообщение с чата. Кстати, у кого любимый танк? Какой?
Блин. Ой, Есть попадание. Есть пробитие. Заряжающий контужен. Скорость перезарядки снижена. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница сбита. Танк уничтожен. чем? Пустынь. Разрушишь объекту. Гальваникс. Гальваникс. Танк сам прикольный, но все равно говно. Говорят ютуберы так. Шанс убить. Такой похожий танк. Так, поставим. Снаряжение. Камуфляж. Нахер не нужен. Боекомплект. АК. 30 такие. 30. 10 где-то. Себе с фугасом. Так. Let's get this show on the road. Ой, путь рака предназначен в пустынь. Понятно, надо поехать.
кстати. Vehicle is hit. 104. А, какая была. Снаряды заряжаются, у меня вопрос. Плохо. Элементарно. Я что ли интернет ебаный? Быстро захватывают. Они вдвоем, наверное. Точки. Да, красава. Давай объектов его. Есть голову объекта. 14. Я решу вы победите лапки. Верю. Ну ты чё? Как мемлик. Ждёт, когда Минотавр появится. Недолго КД. Красава. Уши. Тащит. Тащит. Ладно, еще бой сделаю. Галя от мене. Так, стоп, нет, первое. Ставим это. Последний бой, последний бой. Говорю, нечаянно последний.
Go through.